Слушай, часто посещаешь такие мероприятия? Барахолки стараюсь посещать вообще каждый раз, когда они проводятся, потому это мой первый раз. С вами снова Хром. Мы приехали из Москвы в Санкт-Петербург на уникальное мероприятие. Гиковская гаражная распродажа. Здесь я встретил своего старого друга с интернет-канала Питер ТВ Евгения Рыбкина. Здравствуйте, Евгений. Здорово. Итак, как тебе мероприятие в целом? Охрененно. То есть я, когда сюда ехал, я ожидал увидеть таких гиковских ребятишек, которые бегают, не знаю, там, с такими вот глазищами в очочках. Ну, мне странное представление о такой гик-культуре, к сожалению. Вот. Но теперь оно, надеюсь, изменится, потому что я видел людей, которые горят культурой комиксов, они гуляют, смотрят, фотографируются, играют вот эти всякие различные настольные штуки и в целом просто пропитывают с собой вот эту атмосферу, когда люди просто кайфуют. То есть я, в принципе, очень часто гуляю на концерты и смотрю, когда люди просто тусуются, бегают, дарут, и ты пропитываешься атмосферой какого-то драйва и энергии, а вот на этом мероприятии ты пропитываешься атмосферой, даже не знаю, как сказать, наверное, атмосферой, когда хочется что-то нарисовать. Я бы так сказал. То есть ты сидишь и смотришь, тебе хочется поизучать картинки, пропитаться какой-то философией, которую авторы вложили в комиксы. Ну и тут. Часто ли бываешь на подобных мероприятиях? Блин, первый раз. Я вообще никогда на чем-то подобном не был, к сожалению, несмотря на то, что в Питере Комик-кон проходил, Клик и еще ряд более локальных мероприятий, но такое попадает впервые. Ну, в общем, по работе пока не сталкивался с таким. Ну, типа как-то. Нашел ли ты для себя что-то достойное, интересное и новое? Да, тебя. Ты великолепен в своем воплощении нов, все так же ты не стареешь. А если говорить о том, что там было представлено, мне очень понравились 3 футболочки. Там был Бэтмен за 200 рублей, Росомаха за 350, и Флэш за 350, такой розовый. Я в эту футболку уже 4-й день хожу, мне срочно нужна футболка. Поэтому она была для меня очень классной и новой. А в целом, слушай, мне очень сильно понравились черно-белые, оформленные в рамках плакаты. Я так понимаю, это типа нуарские вырезки из каких-то комиксов Человека-паука. Вот это что-то новое. То есть я никогда не видел черно-белого Человека-паука как минимум. Возможно, даже одинаково. Слушай, не знаю, возможно. И в целом какие-то новые приставки. В частности, там была какая-то классная, как правильно назвать, портативная, что ли, приставочка такая красного цвета. Я, честно, не разбираюсь. У меня не было в детстве Сега. Я вот Сегу увидел, мне немножко похоже. Вау, хочу. Но в целом там была очень классная, красненькая такая приставочка. Тоже кажется Сега, я вообще не знаю. Но в целом, я уже говорил, наверное, другим людям на других мероприятиях, когда я что-то сравниваю, я всегда привожу продуктовый магазин парни из деревни, которые к нам приезжали, например, проходит Ашан, и он смотрит, у него все просто, абсолютно все, то есть различные брендовые товары и тому подобное, поэтому не интересует. Ну, в частности, лучше спрашивай, пожалуйста, какие. Так, будешь ли посещать дальнейшие такие мероприятия? Если там будет футболка моего размера, то, конечно, да, наверное, пожалуй, но один вряд ли, честно. Мне одному тяжело, потому что я мало чего об этом знаю, мне было бы интересно с кем-то походить, который бы объяснял мне, например, что это относится к этому, это относится к этому, это относится к тому, чтобы я не просто ходил и наблюдал за этим со стороны и потом забыл, а то, чтобы я пропитался этим и запомнил. То есть один нет, вот прям сразу говорю, один нет, но с кем-то, кто в этом разбирается. Организаторы, слышите это? Если вы вдруг видите это видео, закупите, пожалуйста, размеров. Возьмите, пожалуйста, несколько футболок, наймите гидов. Почаще, побольше футболок. Красивых девушек приведите, да, тоже было бы неплохо, красивых парней. Ну, то есть, чтобы все было красиво, я обязательно приду. Спасибо. Ну и последний вопрос, который я задам. Как ты видишь будущее таких мероприятий в Санкт-Петербурге? Потому что в Москве это как бы развито, а в Питере я, допустим, это вижу в первый раз.
ну, мы в Санкт-Петербурге делали, ну, по сравнению с вами, с Москвой, конечно, не знаю, честно, в целом, я думаю, что такие мероприятия уже существуют в целом, как таковые. То есть тот же самый Комикон, который проходил, я на нем не был, но смотрел репортаж, который мы делали. И он колоссально сильно отличался от того, что было в прошлом. То есть туда завезли новую технику, и люди начали вкладываться. То есть там появлялись новые косплееры, люди стали вкладывать в это больше сил. И наверняка у этих мероприятий тоже будет определенное расширение. Люди будут привозить свои какие-то более раритетные коллекции. И, возможно, в нашей стране эта культура дойдет до того же уровня, как мы сейчас видим. Я как бы надеюсь. Я тоже на это надеюсь. Слушай, ну видишь, в чем ключе этого конкретного мероприятия, оно не коммерческое. Комикон и прочее, это все-таки коммерция, и там, естественно, масштабы другие. Я просто надеюсь, что здесь тоже у ребят все выйдет, все будет классно, и надеюсь, что мы здесь не последний раз. Встретил Славу Гриса и хочу задать ему пару вопросов для моих подписчиков. Итак, Слав, слушай, как тебе мероприятие в целом? В целом мероприятие мне понравилось, но Россия такая Россия. Если здесь покупать что-то на Сегва я планировал, то это обязательно будет Китай. Если покупать что-то не китайское, то это обязательно будет Япония, где все на иероглифах, потому что в России из Японии заказать проще. В итоге я себе почти ничего не купил. Комиксы тоже все на русском, в основном все завалено Дэдпулом, я небольшой фанат Марвела, DC и все такие прочие штуки. И таких андеграундных комиксов я прям здесь не увидел. Но если вы любите Marvel и DC, то вам тут раздолье. По 50 рублей Дэдпул просто вот так вот раскидывает. Слушай, Слав, ты создатель игр, причем классных игр. Я попозже вставлю вставочки, какие игры ты делал. Слушай, расскажи, какие игры ты создавал? Первая моя игра это была Reflection of Mine, это мрачная головка о девочке с синдромом множественной личности. Потом, пребывая в депрессии, создавая что-то такое мрачное на протяжении 2 лет, я решил сделать пиксельную сказочную метроидванию, основанную на славянских мифах, где кругом цветочки, котики. А сейчас я работаю над игрой Harmonium, так как я магистр психологии, я хочу преподносить какие-то знания в игру, и в этой игре я описываю становление фобии в сознании подростка. То есть мы начинаем играть за неприятные воспоминания, которые стараются сломать сознание парня, чтобы стать фобией. Класс, просто классно. Слушай, у тебя реально классные игры выходят, ты не думаешь выпустить что-либо на портатив? То есть... Вот, наверное, когда я в руки возьму картридж со своей игрой, с инструкцией внутри, все красивое, это будет лучший день, чтобы умереть, потому что я достиг всего, чего хотел. Но, к сожалению, я использую очень паршивый движок, и потому мне портировать игры очень тяжело. Также мне очень тяжело работать с людьми, но я все-таки решился на этот шаг совсем недавно. Я надеюсь, что они сделают порт, и уже зимой можно будет какие-нибудь мои игры увидеть на свече. Спасибо, Слава, за интервью. Очень классно, блин. Был рад с тобой познакомиться, взять у тебя интервью.